ветераны, труженики тыла, дети войны, жители и гости нашего города. По техническим причинам мы не можем провести концерт в полном объеме и показать вам все, что мы сегодня для вас подготовили. Но спасибо вам огромное, что вы сегодня пришли почтить память погибшим речникам в годы Великой Отечественной войны. А к вам звонят колокола о тех, кто больше не вернется. И вязкая, как кровь, ночная мгла над разорвавшейся землей разольется. Стай, открыл голубей, словно души в небо улетают, как набат, замолкает звук колоколов, звоном траур, нам важно встречает. Взлететь будем вместе с этой стаей голубей и улететь там высоко над облаками. Но пред тобой еще закрыта дверь. И улететь, как птицы, в небо не пускает. Кровавым пламенем занялся огненный рассвет. И звезды горькие по небу истекают. Но, к сожалению, с нами уже нет. И свечи, плача воздух, как слезами тают. Звонят, как редкие колокола. И звук на душе печалью отдается. И грустью наполняются сердца. И если помнишь все как было, то сорвешься. Но время научило забывать и сглаживать прошедшие события. И научило некругов прощать. Но все равно былому не дает забыться. Пока мы помним, мы живем. Стаи голубей в небо улетают. И этот год не нападок, а колоколов. Пусть нам они только возвещают. Давно закончилась война. Давно с войны пришли солдаты. И на груди их ордена горят, как памятные даты. И в эти дни торжественной памяти наш долг повелевает еще раз низко поклониться героям, павшим в боях за Родину. Поклониться и сказать: Мы всегда будем хранить память о великих событиях, передавая ее от поколения к поколению. И в наших сердцах никогда не погаснет свет победы. Дорогие ветераны, труженики тыла, дети войны, жители и гости нашего города, в этот торжественный день вас приветствуют и поздравляют временно исполняющий обязанности главы администрации муниципального образования Ахтубинский район Заблоцкий Сергей Владимирович, временно исполняющий обязанности главы города Ахтубинск Ломанов Николай Петрович, Заместитель командира войсковой части 18347 по военно-политической работе, старший летчик-испытатель, полковник Тихонов Дмитрий Владимирович. Уважаемые ветераны, труженики тыла, дети войны, сегодня мы чествуем советских солдат, которые ценой своей жизни подарили нам мирное небо. Сегодня мы чествуем тех ветеранов, которые вернулись домой с войны. Низкий поклон, огромное им спасибо. Сегодня мы чествуем тружеников тыла, дети войны, которые ковали нам эту победу. И все эти мероприятия назначены и нацелены на то, чтобы свеча памяти никогда не погасала. С наступающим Днем Победы вас! Уважаемые друзья, сегодняшний день и завтрашний день воистину праздник со слезами на глазах. Мы чествуем победителей
чествуем наших дедов и прадедов, которые принесли эту победу нашей стране, да и миру в целом. Но этот день, это своего рода эстафета от поколения победителей к грядущим поколениям, нам, нашим детям и внукам. Это назидание о том, что этот виток истории не должен повториться. Поэтому поздравляю вас с наступающим праздником Великой Победы, 76-й годовщины. Уважаемые жители города и гости, дорогие наши участники Великой Отечественной войны и ветераны, мы сегодня собрались здесь, чтобы вспомнить тех, кто в сражениях на фронтах Великой Отечественной войны ковал победу, тех, кто в тылу обеспечивал подвоз той продукции, которая необходима была для победы. Мужество, стойкость и самоотверженность победителей живет в наших сердцах. Митинг, посвященный 76-й годовщине победы Великой Отечественной войны, объявляю открытым. Дорогие друзья, наступает церемония возложения цветов к колоколу памяти, а также по сложившейся многолетней традиции будет возложен венок к памятнику в честь погибших речников в годы Великой Отечественной войны. Светлая память героям войны, чьи имена помнит хмурое небо. Поклонимся низко, возложим цветы тем, кто, увы, не дожил до победы.
песни заводи. Праздник